Даже платежи, которые идут в местный бюджет, нам не пропустили. Не, пропусти, не пропустили НДС, не пропустили заработную плату. Я уже не говорю о том, чтобы э, заплатить энергоносители и другие материалы. Поэтому ну, будем говорить, э, если от, по телевизору там говорят за, до 1 мая отремонтировать дороги, я думаю, что мы до 1 апреля станем полностью такими платежами. Деньги есть, платежи есть э, э, со стороны финансового отдела. Договора заключены, формы 2 есть. Осталось только заказано Я не говорю уже за, за прошлый год. Я это даже упускаю. Я хотел бы, чтобы хотя бы пропускали те платежи этого Сейчас. года. Это Я за 8,5 миллионов не говорю... Так, вот вопрос. смотрите, за этот год... За этот месяц пропустили только пенсионный фонд, только пенсионный фонд. Хотя я вложу сразу платежку и платим НДС, и платим подоходный налог. Они уходят и куда в бюджет? Не говоря что там у других, что и так далее, если я выплачу зарплату вот. за материалы разговора нет. Я как бы не хотел этот вопрос поднимать. Ну когда-то ж поднимут перед нами. Поэтому мы должны этот вопрос ставить как бы, и перед другими органами. Если они не могут пропустить платежи, то как можно спрашивать с нас? Потому что население в любом случае спросит и за ямочный ремонт, и за содержание дорог однозначно с нас.